Это не ветер, друзья, а ураган. Вот уже 3 часа ночи, я не могу спать. Врывает все двери, окна. Это что-то. Даже как-то страшно. Не могу уснуть. Слышите, как шумит? Что случилось? Как погода резко поменялась. Кошмар. Пойду ложиться, засну или не засну, не знаю. Не получается. Всем привет, друзья. Сижу на кухне, пью чай. Что-то эти 2 дня не очень себя хорошо чувствую. Не знаю. Болит спина. Немножко подкашливаю. Надеюсь, что все нормально, что это не то, чего все боятся. Я там поставила вам маленький ролик. Какая у нас сегодня была погода ночью, какой сильный ветер. Это было что-то, кошмар. До 3 часов не могла заснуть. Вставала, проверяла, то дверь скрипит, то окна скрипят. Такое чувство, как будто сейчас все вывалится наружу. У меня старые рамы на кухне и в спальне. Так что за это больше переживаю, когда сильный ветер, боюсь, чтобы не вырвало. Ну, конечно, не в такой степени, что вырвет, но все равно страшновато. Это что было вчера? Кошмар. Какой сильный ветер был. По прогнозу где-то должен был быть град. Может и был, я не смотрела сегодня утром. Вот так. А потом уже легла, думаю, ладно, что будет, будет. Но мне показалось, что уже ветер успокоился. Вот так. А сейчас сижу, лечусь. Пью чаек. Ой, кто там к нам пришел? Люська, иди сюда. Обычно я малину покупаю, перетираю ее с сахаром. О, видите, куда она? На холодильник. И пошла по шкафам. Да, перетираю малину, а в этом году малину не купила, так как на базар не пошла, не получилось. А здесь дорого продавали, так что в этом году будем без малины. Буду покупать мед. Конечно, надо еще не прогадать, чтобы хороший мед был. И будем пить чай с медом и лимончиком. Уже сколько выпила. За эти 2 дня уже сил нету, неохота, ну а что делать? С утра вода не шла. Целая гора посуды. Так что позавтракали, а сейчас собралась, сейчас тоже приготовила пюре. Мой внук захотел, поджарила яйца и салатик сделала. Вот это мы поели с ним. Сейчас надо все это мыть, всю эту посуду. Вот так. Насмотрелась новостей. Не очень, конечно, они хорошие, но лучше не смотреть. Везде одно и то же, везде одно и то же. Тут своих проблем полно. У меня еще испортилась эта колонка газовая. Надо или новую покупать, или то ремонтировать, не знаю. Чтобы хотя бы на зиму у нас была горячая вода, потому что невозможно будет ни посуду помыть, ни искупаться. Сегодня сижу, думаю, не пойду никуда. Хлеб надо было купить, но будем готовить эти грузинские лепешки мчады из кукурузной муки.
Видите, как у меня в халате теплом? Настолько похолодало, что мне даже не жарко. Я то мерзлячка, кутаюсь, но когда жара, естественно, не оденешь. А сейчас вполне, так сказать, комфортно себя чувствую в этом халате. Не жарко. Вот такие сегодня у меня новости. Так что, друзья, не болейте, берегите здоровье. У нас сейчас не жарко. Не могу вам послать солнечную погодку, как обычно у нас. Позавчера еще более-менее нормально было. Сегодня уже все. Ну, надеюсь, еще потеплеет. Все. Хорошего вам дня. Ну и самое главное, будьте здоровы. А я пойду мыть посуду, заниматься своими делами.